привет, дорогие друзья! С вами Максон Бро. Добро пожаловать на мое новое видео. Сейчас в совмещении с Dance Creep мы будем играть в Brawl Stars. Конечно же, я приглашу, то есть я дам приглашение в его клуб. Конечно же, мы будем выполнять задания. Ну, погнали. Новый Brawl Pass. Пригласить. Давай пусть бравлеров. Это, если что, ник Данил Про. Ой, вот это ник Dance Creep. Ну, просмотр квестов. Так, я тоже просмотрю квесты. Какие сейчас мы будем с вами... Я бы на Барли. Потому что у меня на нем 12 ранг. Альпеппи. Ну, хотя давайте. Так, да. Чё, погнали? Чувак, давай. Это, если что, Dance Creep. Ссылочка на его канал будет в описании. Так. Жалко, у меня на Эдгарте нет заданий. Ну да ладно. Постой, ну ты куда? Мы ж вчера сливались с тобой. Ну я ж тебе говорил, Данил, блин. Ладно, ребят, вот так. Вся надежда только на нас с Данилом. Кстати, ролик этот будет у Данила на канале и у меня. Блин. Погодите минуту. Ага, выиграл 8 раз на Барли. Погнали. Просмотр событий. Давай, квестов. ЛПП. Вот че он там копошится? Просмотр квестов. Ладно. Цвет моего лица будет. Ну быстрее! Господи. Волонцу. Быстрее погнали. Кстати, если на этом ролике будет 4 лайка, тогда мы с ним выпустим новое видео. Честно. С Денчиком. Данил, ломашь его. Давай его. Давай. Куда ты прыгаешь, кракозябра? Ой-ой. Или я сейчас кракозяброй буду недоделанной. Чё ты так плохо играешь? Как нам выкручиваться с тобой, скажи? Эль Пепе. Уху. Кущмена. Настрее. Уху. Давай, Данил. Погнали. Мочи его. Мочи. Ну вот как я справлюсь? Лови аптечку, братан. Плюс 9 кубков. Хотя это в играх называют рейтинг. Ну да. Так. Что у нас там следующее будет? Воспользоваться кнопкой игры снова. Окей. Ящик гимасики. Гемы. И надеюсь, ребят, мы с вами дойдем хотя бы до 5 уровня Брал Пасса. Да, погнали. Выбор бойца. Ну быстрее, Данильчик. Денчик 072. Я просто сейчас на кровати лежу. Ой, минуту. Ой, Брал лагает. Эль Пепе. Давай. Давай, братанчик, давай.
Логика моя. Давай, не подводите логику. Мы будем с вами копить этот Brawl Pass. Тихо, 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 тихо. А ну отступай, наемная машина. Данильчик, ты молодец. Мы сейчас просто с ним машины убийства. Плюс, как я играю за Парли, я очень за него хорошо играю. Так, Данил, там Беа. Там Беа, Беа. Да блин, ну как всегда. Он умирает, а мне выкручиваться с 9-баночными игроками. Да, конечно. А ему просто кубки поднимать. Не, отличная логика на друга. Даниил, спасай. Просто мы сейчас спаслись. Да, Данил, это хорошая работа. Я даже смайлик поставлю. Ха-ха-ха. Пошли в жопу. Идите в задницу. Да, я так разговариваю. Но мне будет как-то все равно, если я проиграю. Идите отсюда. Это мое. Кредо мое. Подфана. А, все. Было бы классно, если бы ульта сохранялась. Это... Купим Brawl Pass. Так, и на кого же очки? 100 очков. Внимательная сила. Я их утрачу на Нуны. Потому что у него классный гаджет, я использовал. Конечно же. Нет. Погнали, Данил. Просто сейчас с Денчиком скрип. Мы играем совместно. 7 минут. Так, первое. Удачненько мы запомнились. Удачненько. Я дам нам даже силы. Давай. Путь бравлеров. Мне был всегда интересен этот ник. Мы уже нарываемся на вот таких бравлеров. Господи. Эти банки только нас зажимают. Чувак, нас зажимает. Не. Стороночки. Данил, ты ближник. А я метатель. На бутылочку. Сейчас я вас всех на бутылочки посажу. Где-то. Не, Калет, я не хочу тебя на бутылочку сажать. Этот бравлер классный. Блин. Сейчас просто нас зажимает Калет. Как мне отсюда выбраться? Да, меня сейчас убьют. Мне, так всегда, Данил будет претензии писать. Что-то так слил. Как всегда. Да ладно, последняя секунда жизни. Сиди в кустах. Данил, Евгений, хпшки. Ну, признайтесь, командная работа. Ай! И как всегда убил. Да, мы выжили. Мы снова выжили. Ребят, дайте нам топ-2, пожалуйста. Данил, я не виноват. Сори, я не виноват. Я не виноват, Данил, я не виноват. Не, мы не будем забирать. Не. Passwins to discover. Готово. 4К, уже у меня 4К. Альпепе. Путь бравлер.
Блин, так это сложно называть. Как мы играем просто со своим... Вот. Это мы только день играем с ним. Явно ли мне уже 4К? Ну, конечно, мы не каждый топ занимали. Были Байрон. Умный ты, Данил. Умный, хочу сказать. Идешь на Бо. А меня сейчас сольют из-за какого-то дурачка. Я не оскорбляю тебя, но... Лучше тебе бежать. Данил, беги, беги, пусть бравлеров. Давай, давай, давай. Да. На, лови по хряпе. А спасибо за 2 баночки. Спасибо за подписочку. Дай на захват.